Добрый день, дорогие друзья! Приветствую вас на канале Long Swim. Тем, кто смотрит это видео первый раз, всем желаю хорошего дня, прекрасного настроения. Усаживайтесь поудобнее, подписывайтесь на наш канал. Обязательно пересылайте это видео своим друзьям, знакомым, 4 женщинам, 6 мужчинам. Это хорошая традиция переслать знакомым новое видео. На следующий день обсудить, что полезного в этом видео для вас было самым интересным. Для тех, кто уже подписчики нашего канала, я объявляю тему сегодняшнего видео. Не бойся начать все сначала. Возможно, тебе больше понравится твоя новая история. Это видео будет включено в плейлист «Январь». И в январе, как правило, мы начинаем Новый год уже с каким-то предварительно набросанным планом целей, которые мы хотим достичь. Цели можно ставить по месяцам, что в каждом месяце вы хотите достичь. Цели можно ставить по 8 сферам колесо жизненного баланса. Цели можно ставить в зависимости от того, появляются ли у вас новые возможности. Всегда ставьте цели. Когда вы поставите цели, у вас появятся уже варианты их достижения. Вам необходимо всего лишь просчитать, какой путь решения задачи или путь достижения цели будет для вас приемлемым. Для тех, кто смотрит видео первый раз, я немножко погружу в тематику колеса жизненного баланса. Колесо жизненного баланса Long Swim традиционно насчитывает 8 сфер колеса жизненного баланса. Перед тем, как приступить к планированию целей по методологии колеса жизненного баланса, немного вам расскажу вводной информации о состояниях. На диагностике мы свое состояние в каждой сфере пытаемся сопоставить с цифрами, где 10 – это цифра самого лучшего состояния, лучше быть не может, вас переполняет энергия и сильное желание поделиться своей успехом, своей историей успеха. 0 – это состояние, которое можно характеризовать хуже не бывает, лучше бы это не повторялось. И в отличие от других методик, колеса жизненного баланса или других психологических методик или бизнес-методик, мы предлагаем период с 0 до 4 обозначить как нестабильное состояние, состояние, которое имеет свою миссию двигаться к цели и страдать при этом. Период с 4 до 8 состояния мы оцениваем как стабильное состояние, миссия его восстанавливаться, реабилитироваться, отдыхать, стремиться к цели. И миссия состояния 8-10 – это наслаждаться жизнью. Для тех, кого знакома теория эмоциональных качелей, то есть мы постоянно находимся между двумя крайними состояниями, то есть крайнее состояние хорошее люблю, плохое состояние ненавижу. Все это как бы условно, то есть в колесе жизненного баланса мы находимся между состоянием 0,4, то есть мы движемся к цели и при этом ищем все способы пострадать, и в состоянии 8 мы просто наслаждаемся жизнью, неважно, какая окружающая обстановка нас окружает, какие внешние факторы на нас действуют, мы находимся в состоянии 8-10. Состояние 8-10 – это состояние высокой продуктивности. Мы можем буквально из ничего с помощью подручных средств достичь цели. Кто читал книгу Жюль Верна «Таинственный остров», вот состояние 8-10 – это состояние, когда мы, несмотря на сложившиеся внешние обстоятельства, всегда имеем возможность вокруг себя построить здоровую экосистему, и мы пытаемся достичь цели экологичными методами. Почему миссии важны в состояниях? Ответ здесь очень простой. Мы находимся в определенном состоянии, и исходя из этого состояния мы будем следовать миссии этого состояния. Это означает, что какой бы вы подготовленный человек ни был, какое бы у вас не было образование, какой бы у вас не был жизненный путь, в состоянии 0,4 у вас будет минимум действий, вы легко будете вовлекаться в эмоциональные переживания, бесконечное обсуждение чего-то.
Если вам предстоит принимать решение, вы будете ждать сопутствующих внешних факторов, чтобы это решение было принято под давлением обстоятельств. Вы начали действовать под давлением обстоятельств. В отличие от этого, состояние 8-10 на вас могут наваливаться неограниченное количество задач. Вы можете попадать в самые неприятные ситуации. Но окружающие будут говорить: вы везунчик, вот любимец Бога. Вам все время фартит, все, что могло плохое с вами случаться, с вами не случается, вы всегда из этой ситуации выходите как бы сухим из воды. Чаще всего мы находимся в состоянии 4-8, то есть мы испытываем эмоциональные переживания, начинаем что-то делать, как правило, в состоянии 4-8 из 10 поставленных задач на день мы с успехом делаем там 3-4, и это считается очень хорошим результатом. Те, кто уже умеют достаточно сильно концентрироваться на задаче, то есть между делом успевают решать какие-то второстепенные задачи, их результат – это 6-7 задач за день, которые вы выполнили. Если вы выполняете из 10 задач на день 9-10, это говорит о вашем хорошем умении концентрироваться на задачах, это говорит о вашей высокой переключаемости, это говорит о том, что вы ваш жизненный опыт умели претворить во благо себе. Итак, поскольку это видео посвящено январю. В январе самое главное в Новый год зайти с новой версии себя. Можно даже так провести небольшую параллель, то есть в каждый год 2022, 2023, 2024 у нас в каждом году присутствовала какая-то своя индивидуальная версия. Наша задача из предыдущего года выбрать все, что нам понравилось, и прийти к тому, какие проекты вам нравится делать и какие идеи вам нравится претворять в жизнь. Опять возвращаемся к состояниям. Если вам нравится состояние 0,4, вы не будете в этом состоянии видеть никаких рисков, будете наслаждаться эмоциональными переживаниями, и при этом для вас, если вы сделали какую-то одну задачу в год, это будет колоссальный успех. Задача колеса жизненного баланса – попробовать к одной вот этой вот задаче добавить еще одну из категорий то, что вам нравится, чего бы вы реально хотели приобрести, что вы реально хотели попробовать. И если вы будете практиковать колесо жизненного баланса несколько лет подряд, вы с удивлением заметите, что при стартовой вашей подготовке, почему бы не попробовать колесо жизненного баланса, ежемесячная практика приводит к тому, что вы можете в день больше уплотнять задачи и решать эти задачи сначала, в первую очередь, с тем темпом, в котором вам нравится, комфортно работать. Это, как правило, очень медленный темп. Это темп, когда вы больше ориентируетесь не на результат достижения задачи, стремления к цели, а именно вот на состояние. Вот вы работаете в медленном темпе, вам это нравится, такая вот медленное втягивание в процесс. Со временем вы уже начнете понимать, что вам требуется меньше времени для восстановления отдыха, вы не так сильно устаете, то есть входите в хороший баланс, работаем, отдыхаем, и возникает такое желание азарта, почему бы не попробовать чуть-чуть больше, чем одна задача, постараться перевыполнить план, и мы опять возвращаемся к тому, что вы пробуете состояние 4-8. Вот вы решили сделать вместо 3 задач 5 задач за день. В жизни как получается? Мы запланировали себе 10 задач за день, и если вы работаете наемным сотрудником, вам в течение дня добавляют еще каких-то неожиданных задач. Вы не можете выбрать приоритет, решать свои поставленные задачи или решать те задачи, которые неожиданно вас
навалились, принимаете решение, что ту задачу, которую вам сверху сбросили или неожиданно возникла, нужно решать в первую очередь. По итогу дня замечаете, что вы выполнили там 7 чужих задач и 3 свои собственные задачи. Поэтому здесь нужно понимать, что за день, естественно, вы делаете 10 задач. Только получается, что из 10 задач 3 вы решили свои запланированные задачи и 7 решили незапланированных задач. Когда вы находитесь в состоянии 4-8, вы всегда на поступление чужой неожиданной задачи всегда ставите такой небольшой фильтр. А действительно ли я должен это делать? А действительно эту задачу нужно сделать сейчас? И что такого необычного или страшного произойдет, если эту задачу начну делать на следующей неделе? Такой фильтр позволяет вам достигнуть показателя за день из 10 поставленных задач. 5 вы решили из своего собственного плана, и 5 вы справились с неожиданными задачами. В нашем плейлисте есть отдельное видео, как справляться с такой вот суетой или как справляться с такими неожиданными задачами, которые как бы вот вы не ждали, они вылетают в ваш распорядок дня. Вам важно понимать суть состояния. 10 задач за день делает среднестатистический человек. Это задача из различных сфер. Это примерно 8 часов вашего рабочего времени. Часть задач, допустим, 6 задач вы сделаете по часу, остальные задачи вы делаете, там, потратив на них примерно полчаса. Зачем нужно подводить в конце дня итоги? Это нужно делать для того, чтобы вы понимали, что нужно гордиться не тем, что вы сделали большое количество задач, то есть примерно как бы 10, а нужно смотреть, что из запланированных ваших задач было реализовано, а что из задач, которые вы сделали, были не в ваших планах, это были, скорее всего, чужие планы, вы просто помогли кому-то, или просто это просто отвлечение от намеченного, там, ковыряние в социальных сетях, какие-то непредвиденные обстоятельства, либо вам просто не хватило опыта, когда вы решили, что на решение непредвиденной задачи вам понадобится час, а по факту вы на него потратили там, более 4 или 6 часов. Возвращаемся опять к состояниям. Как состояния могут помочь вам перейти к новой версии себя. Вам необходимо больше концентрироваться на миссию состояния 4-8, то есть это уметь быстро восстанавливаться, иметь быстрое переключение между режимом чередования отдых-работа. И самое главное, вам необходимо понять, какие проекты, идеи вам нравится делать. Если вы обращаетесь сами к себе, то есть вы задаете себе вопрос: я хочу понять, какие проекты и идеи мне нравится делать. В состоянии 4-8, когда вы отвечаете на этот вопрос, вы понимаете как бы свою специализацию. Вам больше нравится с людьми работать, вам нравится больше работать в одиночку, вы знаете ситуации, когда вы можете обращаться за помощью, или вы знаете ситуации, когда никто, кроме вас, не может справляться с тяжелыми задачами или с потоком задач одновременно, быстро и непринужденно. Чем отличается состояние 4.8 от состояния 0.4? В состоянии 0.4 вы чаще всего реализуете чужие идеи и проекты. Вам реально нравится, и вы можете честно ответить на этот вопрос, вам нравится реализовывать чужие идеи и проекты. Если вам до 30 лет, вас возраст до 30 лет, таким образом вы набираетесь опыта. Когда вы находитесь в возрастном диапазоне от 40 лет, вам уже пора вплотную задуматься и приступить к решению тех проектов, которые вам нравятся, которые лично вам приносят хороший результат. То есть этап до 40 лет вы уже прошли, вы попробовали чужие идеи, чужие проекты реализовывать, они у вас получаются на 5 с плюсом, вы от этого получаете моральное, физическое и прочее удовлетворение, вы признаны среди профессиональной среды, однако
уже со временем приходит понимание того, что что-то для себя уже можно сделать. Это не означает, что вы не можете делать чужие проекты, это означает, что вы можете сделать 50% проектов для себя и 50% можно сделать и проекта для других. В состоянии 8-10 это такое состояние, при котором вы реализуете свои проекты и идеи, то есть в состоянии 4-8 вы стоите выбор делать чужие проекты, свои проекты, и поэтому там соотношение 50 проектов свои, 50 проектов чужие, в состоянии 8-10 вы реализуете свои проекты и идеи. И здесь яркие примеры, это вот сфера денег. Сфера денег характеризуется тем, что вы уже в проекте используете не свои деньги, вы управляете 100% чужим проектом, при этом у вас мотивация такая, что вы становитесь совладельцем этого проекта, имеете возможность сконцентрироваться только на выборе средств достижения этой цели, нанимаете или привлекаете к сотрудничеству тех экспертов, которые позволяют вам с рисками справляться очень хорошо. И таким вот образом вы используете только свой ресурс, как репутация. Состояние мы разобрались. Теперь давайте посмотрим, как в каждой сфере мы можем начать какую-то свою историю. Здесь критерием того, что у вас что-то изменилось от предыдущего года в этом году, является такой вопрос, насколько вы хотите при решении задач взаимодействовать с другими людьми. То есть, если мы ответим на вопрос, как окружающие поймут, что у меня что-то поменялось в лучшую сторону, ответ очень простой. Вам нравится уже взаимодействовать с людьми, вы начинаете прямо ярко, осознанно принимать ту мысль, что не обязательно все делать самой, или самому. Иногда для решения многих задач можно привлечь к помощи или к взаимодействию с другими людьми. Они с удовольствием помогут вам. Иногда в силу профессиональных обязанностей, иногда в силу того, что это ваши хорошие друзья и знакомые, то есть вы при решении задач больше уделяете внимание именно взаимодействию, планированию работы. И когда вы больше тратите времени на планирование, другие люди, которые вовлечены в это взаимодействие, они понимают, когда, в каком месте нужна их помощь, в какой момент они свободны. И если в проекте происходит какая-то непонятная ситуация, они знают, что в этот момент нужно бросить все и помочь вам, потому что когда у них возникнет такая же ситуация, вы им тоже поможете. Объясняю все это простыми словами на примере в каждой сфере. Мы сейчас разберем, что каждый Новый год мы начинаем сначала, но вот эта вот новая версия нам, скорее всего, понравится, и это мы можем в конце года прояснить. Итак, переходим к первой сфере. Это яркость жизни. Мы чередуем свой отдых в одиночку с отдыхом совместным. Мы планируем свой отдых один раз в месяц на 2-3 дня мы собираемся со своим окружением, друзьями, знакомыми, единомышленниками. Цель таких встреч – понять, чего мы можем достичь совместно. Потому что, когда вы собираетесь вместе, нужно за результат поставить, получить хорошее наслаждение от встречи, получить хорошее настроение от встречи. Если у вас есть какое-то эмоциональное переживание, не стесняясь поделиться этим переживанием, вы получите эмоциональную поддержку и получите, возможно, ответы на вопрос, как в этой ситуации поступить. Какой-то вам интересный подход к идее подскажут. Обязательно в яркости жизни ищем новых единомышленников, мы ищем тех людей, которые готовы нам дарить вот это вот эмоциональное восстановление, дают нам чувство наполненности, то есть те люди, которые с вами разделяют ваши ценности, то есть мы проверяем, то есть нам необходимо уже меньше времени для того, чтобы восстановиться, мы адаптируемся к состоянию жизни
мы уходим от состояния жизни, это проблема, и приходим к пониманию тому, что мы уже адаптированы к жизни без проблем. То есть мы не ожидаем, что какая-то проблема застигнет нас врасплох. Да, возникает ситуация, когда проблема нас настигает неожиданно. Но если вы своим друзьям, знакомым достаточно прагматично и реалистично рассказываете суть проблемы, с которой вы столкнетесь, и ваш вариант решения, который вы видите, вам реально помогут справиться с этой ситуацией, и вы уже уйдете от своего состояния 0,4, когда вам необходимо обращаться за помощью фактически. Если вы обратились в состояние за помощью в состоянии 4.8, вам идет мгновенный отклик. Давай эту ситуацию решим так-то, так-то. А когда вы обращаетесь в состояние 0.4, вы звоните какому-то человеку, дозвониться невозможно. Вы просите реально человека подъехать, он не приезжает. Вот это признаки состояния 0.4. В состоянии 4.8 все складывается естественным образом. Переходим к следующей сфере. Духовный рост и творчество. Здесь миссия состояния 4.8, требуются небольшие точечные изменения, и вот эта рутинная, кропотливая работа, связанная с вашим хобби, рутина, которая многие так считают, что это рутина, как постоянное обращение к своим жизненным ценностям, оно наполнено больше осознанным смыслом. Вы занимаетесь любимым хобби. Это может быть компьютерные игры, это вязание, это может быть рисование, каллиграфия, любые виды хобби, йога. Вы понимаете, что после этого занятия вы чувствуете себя восстановленным, чувствуете, что вы реабилитировались, то есть вас те жизненные неприятности или те жизненные трудности, с которыми скопились, не опускают в состояние эмоционального выгорания, а вы наполнились, и у вас есть силы для нового рывка. Здесь если так говорить упрощенно, здесь в основном происходит кратковременная постоянная реабилитация, то есть мы заменяем те запасные части, которые у вас износились или которые, если говорить автомобильным языком, уже подошли к конец ресурса. Здесь у нас капитальный ремонт в яркости жизни, нам необходимо более длительное время для перезагрузки. Хобби, творчество, духовный рост – это профилактика, это ежедневное ТО, это понимание того, что ваш ритм жизни не должен переходить в какие-то крайние точки. Когда мы эти две сферы хорошо прокачиваем, и опять повторяюсь, те, кто это не слышал, можете посмотреть другие видео, ссылку даю в описании. Яркость жизни, духовный рост и творчество – это очень важные сферы для женщин. Для них важно эти сферы держать в приоритете, потому что здесь происходит именно восстановление женских сил, и женщина, которая хорошо отдохнула, она везде дарит уют и спокойствие. Следующая сфера – это карьера и бизнес, и в этой сфере карьера и бизнес – мы в состоянии 4.8 имеем свой план действий. У нас в сфере карьеры и бизнеса эта сфера очень важная для мужчин, потому что в этой сфере мужчина больше видит смысла раскрываться, сконцентрироваться, там его самореализация. Состояние 0.4 – это ваше постоянное место работы, где вы там проводите 50-60% своего времени. Состояние 4.8 в сфере карьеры и бизнеса – это мы еще раз рассматриваем возможности своего параллельной работы, отдельного проекта, пускай он будет краткосрочный. Это для вас практическая возможность оценить, насколько ваши знания, опыт, экспертиза востребованы вне пределах вашей компетенции. Для тех, кто меняет работу не так часто, вы должны понимать, что, попробовав проект в другой сфере, вы начинаете ценить, что у вас есть в постоянной работе, может, на той работе, где вы работаете, не все так плохо, не все так драматично, как вы изначально себе представляли. Высшее состояние в сфере карьеры и бизнеса, состояние 8-10,
каждый год нужно продумывать, есть ли смысл открывать свой бизнес, есть ли целесообразность в этом бизнесе, готов ли у вас стартовый капитал, готовы ли ваши партнеры, друзья, единомышленники поддержать этот проект, пока он не выйдет на точку самоокупаемости. Карьера и бизнес по диагонали тесно связаны с друзьями и окружением. Более 50% ваших новых друзей, знакомых, они приходят из сферы карьера и бизнес. Это может быть ваши поставщики, контрагенты, с кем вы наладили уже деловые отношения, вы их переводите в какие-то личные контакты. Это улучшает взаимопонимание. Если у вас здесь сфера духовных ценностей прокачана, о чем говорит прокачка духовных ценностей? Вы четко понимаете ваши личные границы, вы понимаете, что вот эти вот ценности вы бы не хотели, чтобы окружающие не нарушали, или вы доходите такого уровня, состояния там 8-10, когда люди уважают ваши ценности в состоянии 8-10, и они просят поделиться этим опытом, то есть вы для окружающих становитесь источником вдохновения. Рядом со сферой карьеры и бизнес лежит сфера деньги, как здесь рождается новая версия себя. Здесь необходимо помнить о том, что у вас есть достаточное количество возможностей для того, чтобы генерить новый денежный поток, и ваша, скажем так, задача в сегменте денег именно сохранить и приумножить. Если в возрасте до 30 лет ваша задача заработать, сделать собственный капитал, в возрасте больше 30 лет вам нужно больше времени уделять тому, как приумножить этот капитал. Вы можете прорабатывать любые проекты, где вы можете эти деньги саккумулированные использовать. Вы можете планировать рекламу себя, своей экспертизы. Кстати, вот этот вот самый эффективный инструмент в состоянии 4-8 постоянно рекламировать свои услуги, свои товары, свою экспертизу. Зачем это делается? Это делается для того, что те люди, которые ищут эту экспертизу товара, они могли вас легко найти. Если мы проводим такую небольшую аналогию, маяк находится в одном месте, регулярно обслуженный, подает сигналы, и, ориентируясь на этот маяк, остальные суда могут осуществлять там безопасное судоходство. Те, кто ближе к морскому или речному делу, могут меня поправить, но лучше расскажите свою историю успеха, какие аналогии вам больше нравятся, чтобы мы глубже понимали, как состояния помогают нам решать. Тем, кто смотрит это видео, пожалуйста, еще раз подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Ваши комментарии очень важны, потому что задача нашего канала найти единомышленников, чтобы у вас появилось горизонтальное и вертикальное общение. А наша задача писать для вас мотивирующее видео, где содержится много полезной и структурной информации, которая помогает в реальной жизни. В состоянии 8-10 нужно быть морально готовым к тому, что вам в жизни придется или вас попросят вести какие-то проекты, которые связаны с большими репутационными рисками. Это могут быть проекты, которые раньше никто не делал. Это могут быть достаточно сложные интеграционные проекты, когда нужно в одном месте, на одной локации объединить две противоречащие структуры с разными подходами. Это требует нестандартного мышления, по сути дела, это требует творческого мышления, это требует яркого видения, как это может быть реализовано, и это требует очень такого прагматичного подхода, как это потом может окупиться. Переходим к следующей сфере. Сфера личностного роста. Я в этом видео хочу отметить, что сфера карьера и бизнес, деньги, личностный рост, здоровье и спорт, эти 4 сферы, они полностью посвящены действиям. То есть здесь, в этих сферах, обязательно у вас должно постоянно присутствовать состояние 4-8. Когда вы здесь диагностируете в этих сферах состояние 4-8, то есть вы понимаете, что
вы морально готовы к действиям, даже если есть какие-то переживания, действия от этого не пострадают. В сферах духовный рост и творчество, яркость жизни, отношения, семья, друзья и окружение. Здесь могут присутствовать состояние 0,4, это является такой вот нормой, переживания вас захватывают, они имеют большую амплитуду, но состояние 0,4 должно присутствовать там 1/3 года, то есть 4 месяца в этих сферах присутствует состояние 0,4, а желательно в остальное время, что присутствует состояние 4, 8, 8, 10. Если мы идем по пути рационализма, то состояние в сфере друзья и окружение 8-10 у вас есть вместе с друзьями, знакомыми, родственниками повод порадоваться. Чаще всего могут быть какие-то праздники. Мы вам советуем, что кроме праздников вы сами инициировали какие-то положительные поводы, когда вы делаете что-то прекрасное, и этим прекрасным можете поделиться. То есть это состояние эмоционального восторга. В состоянии отношения и семья 8-10 это мгновения, часы, минуты или дни совместной радости. Именно вот ключевое слово здесь совместный. В яркости жизни состояния 8-10 вы нашли в отпуске, в период отдыха что-то интересное новое, делитесь, это уже шаг к состоянию 8-10. В сфере духовного роста и творчества состояние 8-10, опять то, чем вы хотите поделиться. То есть у вас есть какая-то уже сформированная эмоция, чаще всего она какая-то положительная, и вы эту положительную эмоцию запускаете в мир. Ключевая сфера личностный рост – это сфера взаимодействия знания с накопленным опытом. Здесь нужно ответить себе на два вопроса. Состояние 0,4 – я потребляю знания, состояние 8-10 – я готов встать на путь наставничества. Для какого-то человека я должен передать свой опыт, чтобы человек ощутил лично от меня моральную, профессиональную, техническую и прочую поддержку. В состоянии 0,4 мы понимаем, что тот опыт, который мы получаем, те знания, которые соприкасаемся, он для нас полезный, интересный, и мы можем это трансформировать в другую сферу. Будет ли сфера личностного роста, обучения в следующем году для вас интересными? Вы можете весь год пробыть в состоянии 0,4, то есть проходить бесконечные тренинги, бесконечное обучение. Оно имеет задачу дать вам какую-то основу для того, чтобы вы свой опыт, который у вас есть, трансформировали в какую-то структуру. Четкая структура опыта своего и чужого дает вам повод быстро принимать решения. То есть, по сути дела, мы учимся для того, чтобы в ситуациях, когда нам не хватает времени, нам нужно быстро принимать решения. Состояние 4-8, мы понимаем, какой результат мы хотим получить, но тот инструментарий, который у нас есть, различные пути достижения, нас не устраивает по причине того, что это или слишком долго, или это трудоемко. И когда мы в состоянии 4-8 выберем тот инструментарий, в котором мы владеем совершенством, вот мы сразу переходим в состояние 8-10. То есть у нас есть излюбленная методика решения задач, у нас есть вариант поведения, когда нас любая ситуация, которая с нами случается, она нас мобилизует. В состоянии 0,4 это больше в сфере личностного роста, это поиск решения среди экспертов. Это тоже правильная стратегия, но здесь нужно понимать, что поиск решения хорош тогда, когда вы уже достаточно хорошо знакомы с экспертами, знакомы с базами, величинами, или у вас такая репутация человека, которому вот эксперт постарается в первую очередь быстро и незамедлительно дать ответ. Все это работа с репутацией. Репутация – это сфера денег, и репутация – это сфера отношения и семья. Переходим к следующей сфере. Сфера здоровья и спорт. Здоровье и спорт – краеугольная вещь, которая для вас важна, когда вы находитесь в возрасте более 40 лет. Выбираете свой режим спортивной жизни. В идеале это 2-3 раза в неделю спортивные тренировки. Желательно к этому времени уже иметь спортивных единомышленников, которые разделяют с вами образ жизни. И здесь мы можем
попробовать поставить задачи, сделать какую-то новую историю. Новая история – это попробовать новый вид спорта, это попробовать соревнования более высокого уровня. Это все мобилизует вас быть эффективными, быть продуктивными и демонстрировать вершины, скажем так, своего спортивного мастерства. То есть в состоянии 0,4 у вас есть базовая медицинская диагностика, и врачи говорят, что у вас противопоказаний нет для занятия этим видом спорта, то есть здоровье имеет хорошую базу. Состояние 4-8 вы показали, что вы имеете достаточную тренировку для того, чтобы совершать результаты, и вот в состоянии 8-10 это участие в соревнованиях, это достижение каких-то результатов, о которых вы раньше не мечтали. Самая простая формулировка – это уровень мастер спорта, кандидат в мастера спорта. У кого есть какие-то свои примеры, пожалуйста, пишите в комментариях, какие примеры вы здесь можете привести. В состоянии 4-8 в сфере здоровья и спорт это мы умеем в спорте одинаково прикладывать усилия. Если вы занимаетесь коллективными видами спорта, допустим, некоторые вещи, как бег, есть и разновидность бега, как и эстафета. То есть у вас коллективный бег, где результат победы команды зависит от вклада каждого участника. Либо это какие-то командные соревнования, где по сумме результатов спортсменов идет итог команды. Вы всегда должны прийти к тому ощущению, от вашего вклада в командную победу зависит общий успех. Здесь, если мы идем о проекции, здоровье и спорт в сфере отношений и семья, у вас должен быть равномерный вклад в отношения. Вы вкладываетесь в отношения, ваш любимый человек, любимая женщина, любимый мужчина одинаково вкладываются, и вам важно понимать, что лучше находиться в состоянии 4-8, вы пробуете различный вклад в отношения, это лучше, чем вы находитесь в состоянии 0,4, когда вы выбираете, что нужно сделать для укрепления отношений. Плавно переходим к сфере друзья и окружение. Это достаточно сложная сфера. Здесь очень большое количество эмоций, их меньше, чем в сфере отношений и семья. 80% эмоций, рожденных в сфере отношений и семья, они очень сильно влияют на ваши взаимоотношения с любимым человеком. Это означает, что вам лучше нужно выбирать свое окружение, и если ваша средняя температура по палате, то есть общее состояние ваших друзей и окружения 0,4, вам необходимо, чтобы правильно и экологично взаимодействовать со своим окружением, вам минимум нужно находиться в состоянии 4-8, то есть выше уровня вашего окружения, а еще лучше в состоянии 8-10. Почему? Потому что энергетика состояния 0,4, она достаточно сильная, их много, и вам просто не хватит силы с ними взаимодействовать, то есть вы потеряете эти силы, но ценности окружения 0,4, они будут сильнее, чем вы. Почему? Потому что они не признают другого взаимодействия, кроме их принципов, то есть у друзей в состоянии 0,4 есть свои жизненные принципы, они полностью противоречат вашим духовным ценностям, поэтому у вас возникают конфликты. При этом в этих конфликтах виноваты будете именно вы, потому что вы не принимаете их жизненные принципы. Чтобы ваши друзья окружения приняли ваши принципы, вы должны находиться в состоянии 8-10, то есть люди у вас должны видеть гармоничного человека, который четко излагает свои мысли и обозначает, что для вас ценно и хорошо. Состояние друзья окружения 4-8 у вас равноправный взнос в какие-то совместные действия. Как правило, самая простая модель, к которой стремятся в сфере друзья окружения, вы больше отдаете, пытаетесь решать чужие проблемы, пытаетесь сделать чего-то больше, при этом забываете
в силу вовлеченности, то, что у вас есть свои собственные планы, свои собственные идеи, которые нужно реализовывать. Идеально здесь комбинация: вы помогли решить чужую задачу, вам помогли решить вашу задачу. Но вам будут помогать только тогда, когда вы озвучите свои идеи и какую помощь вы хотите получить от друзей и знакомых. В колесе жизненного баланса LongSwim в сферу друзей и окружения входят ваши дети, неважно, сколько им лет, 1 год, 2, 3 или уже 20 или 30. Это дает вам возможность на своих детей посмотреть как на взрослых и давать им то, что им пригодится в будущей жизни. Многие женщины попытаются возразить на такую трактовку. Я постараюсь дать аргументы за. Когда вы своему ребенку в возрасте 0-3 года постараетесь дать все, что помогает ему развиваться в различных направлениях, развивающие игры, какие-то кружки или более благоприятная среда, вы даете человеку ту необходимую поддержку, которую ребенок может оценить, когда ему будет 18, 20 или более лет, потому что дети до 5 лет, они ценят эмоциональную поддержку. Когда дети находятся в школе, они не в состоянии оценить, как эти знания будут реализованы в жизни, но они это будут понимать в 20-25 лет, когда их уровень базовой подготовки или то, чем они увлекались, какое хобби вы поддерживали, оно помогает им раскрыть их творческий потенциал. И главная задача родителей – научить ребенка взаимодействовать с этим миром. Не всегда это окружение будет экологичным, комфортным. Это означает, что если вы на ребенка смотрите с точки зрения человека, который может выживать в любых условиях, который может хорошо стремиться к своей цели, который человек ставит человеком удачи, условно, если вы в него так верите, тогда у вас отношения с ним складываются в более взрослом возрасте как гармоничные и взаимопомогающие. Переходим к сфере семья и отношения. В сфере семьи и отношения, опять повторяю тему сегодняшнего видео, в сфере семья и отношения не бойтесь начать все сначала. Возможно, вам понравится ваша новая история. Новый год, вы начинаете отношения с взаимных ожиданий. Это замечательно. Если у вас совместные планы, начиная с января, начинаете делать что-то совместное, пускай тот результат, который получится, не будет самым удачным. Самое главное здесь процесс в состоянии 0,4 процесса. Вы вместе попробовали, вы нашли способ уступать друг другу, помогать друг другу, взаимодействовать. На первоначальном этапе это даже может вас очень сильно раздражать. Найдите способ в себе разобраться и понять, что причина раздражения от партнера – это больше ваши негармоничные отношения с самим собой. Когда вы четко понимаете, какую цель необходимо достичь, то есть вы можете четко сформулировать, понимаете, где нужно уступить, где нужно больше приложить усилий, тогда ваш партнер будет ценить именно больше рациональность. Вы попробовали достичь цели, которые для вас важны совместно. И здесь опять возвращаемся к тому, что каждому из вас необходимо периодически вести записи в дневнике, садиться и разговаривать, и рассказывать. Вообще в семье и отношениях это нормально делиться своими планами. Может, для кого-то план на первоначальном этапе покажется нереалистичным, но когда вы поделитесь своими планами, вы найдете какие-то совместные проекты, которые можете делать вместе, при этом не входя в состояние эмоциональных качелей, потому что состояние эмоциональных качелей – это неуверенность в себе, неуверенность в своем партнере и неуверенность в том, что вы сможете преодолеть свои состояния. Подводим итоги сегодняшнего видео. Видео относится к практике колеса жизненного баланса. Видео является мотивирующим, чтобы вы еще раз сконцентрировались на тех задачах, которые вы запланировали на этот год. В январе или в начале следующего года, или в начале очередного этапа вам важно ориентироваться на свои цели, правильно рассчитать усилия по всей дистанции, то есть резко загорелись идеи, потом резко потухли, это
не то, что вам понадобится. Главное, плавно, аккуратно со своим темпом приступать к реализации планов. Понимать, что не все получается с первого раза, может получиться со второй, с третьей попытки. Вы можете переформулировать свои идеи, вы можете те задачи, которые не получились в этом году, перекладывать в следующий год. Вы должны понимать, что самая главная миссия в колесе жизненного баланса – делать те проекты и достигать тех целей, которые вам нравится делать. Безусловно, находиться в балансе того, что вы можете какие-то проекты делать хорошо и для чужих людей, и вы как профессионал можете делать лучше, чем всех, но всегда должен быть баланс. И можете помочь другим, и окружающие могут помочь вам. И здесь вот самая главная особенность колеса жизненного баланса. Если вам предлагают помощь безвозмездно или возмездно, постарайтесь с благодарностью эту помощь принять, зная, что эта помощь поможет вам в реализации ваших проектов. Тем, кто смотрел это видео до конца, пожалуйста, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, пишите комментарии, пишите свою историю успеха. Я вам всем желаю хорошего дня, вдохновения на Новый год, новый период жизни. У вас все получится. Я в вас верю.